«Если ты живешь в Одессе». Стихотворение второе из сборника «150 баллад о любви». Если ты живешь в Одессе или каком-нибудь другом месте, наслаждайся жизнью процессом, проживи не бесполезно. Сделай жизнь интересной. Будь неподдельным, искренним, разумным, игривым и ищущим, вглубь всех явлений смотрящим, цель и смысл находящим, внимательным к мелочам не пустяшным. Осмысли свое проживание, всю полосу переживаний, не ускоряй жизнь прожиганием, дополни своим пониманием. Решай любые задания. Открой всего свободу, следовать свободной воле. Несмотря на ограничения вроде, можно найти путь по броду. Полезным быть городу, народу, помогут мысли, огонь и воды. Ты можешь очень много. Следуй извечным принципам, не бойся все делить пополам. Будь верным, добрым друзьям, ведь все возвращается к нам. Поверь необъяснимым чудесам, любви, дающей жизнь всем мирам.